Первому вопрос игроков. Скажите, как вы настраивались на матч и в чем видели для себя успешную стратегию для того, чтобы постараться выиграть в этой встрече? Майкл question for you. Uh, uh, what motivation you made for this game and uh, uh what is a successful strategy for the game? Um for me personally, I wanted to um I wanted our team to play well against the best team in the league um, they play in the uh, uh, Champions League in Europe and they're obviously you know the best team in our league and I wanted to you know try to you know try to make a statement against them and attempt to put our name out there a little bit you know we did that for I think part of the game but we weren't able to finish out like I would have liked um, our strategy was to Try to you know play the best defense um, individually, you know they have very good individual players. Smith is an amazing three point shooter uh, number twenty two is a great you know offensive back to the basket post player so um, we failed at some of those and I take a blame for a lot of that i didn 't rebound personally well enough and Я думаю, это то, говорит о том, что основной настрой на игру был просто сыграть хорошо uh, против uh, чемпиона Украины, против команды, которая играет uh, в Еврокубках, uh, как для него персонально, так и для всей команды uh, в целом. И я отмечаю то, что uh, основной uh, стратегией на этот матч была защита, uh, индивидуальная защита против uh, таких игроков, особенно как Смит, которого он uh, отметила. Uh, отдельно как uh, просто невероятного шутера uh, и пока всем. Um, uh, uh, no, think... think... yeah. okay. okay, Спасибо, благодарим вас и. Uh, okay. oh, оценку главного тренера, пожалуйста, ваше мнение по сегодняшней игре, что удалось, что не удалось в нашей команде. Ну, в принципе, сегодняшняя игра, если так ранее сказать или предсказать, была игру достаточно легко, результат игры относительно, в принципе, легко. Но для нашей команды достаточно интересно и серьезно играть против такого соперника, как мы сегодня играли. Это очень почетно, очень интересно проверить свои возможности, свои силы. Понятно, что класс и уровень команды отличается явно от нашей команды, но тем не менее все равно эпизодами, местами, временами ребята заставили все-таки соперника немножко приложить усилия для того, чтобы выиграть. Спасибо большое. Вопросы? Благодарим вас за интересный матч. Вам? Спасибо. Приветствую. Поздравляем нашу команду. И сегодня представляет на пресс-конференции бокальхимик коллектива «Запор» Вячеслав Петров и главный тренер команды Виталий Степановский. Вячеслав, ваше мнение о сегодняшнем матче? Что было тяжело? Почему настолько вот долго вы не могли оторваться от соперника? Это усталость после сложного переезда и тяжелой в кубки или же какие-то другие причины? Спасибо за поздравления. Также в свою очередь хочу поздравить команду, тренерский штаб с победой с важной для нас победой после игры с Ниманом, которая нас не все получалось. По игре, что могу сказать, начали, начали не очень важные, ненужные потери у нас были. И как-то, не знаю, как мы играли не так агрессивно, не так ну, жестко в плане игры, что как мы умеем и как мы можем играть. И, может, где-то какой-то недонастрой сказался. Усталости не было, потому что тренерский штаб дал нормальный отдыха нам, и медицинский центр нам помог Поэтому в этом плане, в кондиции физически все было хорошо. Так, во второй половине начали более слаженно играть в защите, более агрессивно идти на подбор, и что-то начало получаться, но опять же, сделали наш задел и ушли на такой отрыв последние 4 минуты, 4 четверти, которые мы совершенно можно сказать, идеально. Спасибо. Вопросы к игроку? Благодарим вас. Спасибо И за большое. Историю, за саму Спасибо. И Успехов в дальнейшей подготовке. Виталий, да. да. слушай, ваше мнение. что вы хотели видеть в сегодняшней игре? Ну, в сегодняшней игре что хотел видеть? Хотел видеть, чтобы разгрузить чуть игроков, потому что график очень тяжелый. Как бы Смит опять сыграл больше, чем нужно. Тот же и Слава Петров сыграл 28 минут, тоже это многовато. Так, остальные ребята 23-21 минута, в принципе, нормально. но ну, знаете как, вы сами видели игру, то есть... Промазали колоссальное количество бросков, не просто открытых бросков трехочковых, да, как то, что было в Лимане тоже, из 26 да, трехочковых в Лимане. 8 было после анализа, 8 было из плохой селекции и тяжелых, все остальное было открыто. Понимаете? а сегодня получается понятно, что у нас преимущество было под кольцом, и мы загрузили туда под кольцо и промазали открытые броски уже из-под самого кольца. И даже в тот момент, когда Саша Беликов убирает быстрый прорыв во второй половине и мажет из-под кольца, знаете, ну, потом ничего, все нормально, стали на свое как вы знаете. Мы настраивались нормально на команду с Харьковом. Харьков показал, что они в первую очередь дома очень опасны. Они обыграли Черкасы, они дали очень хороший бой Будивельнику. И там очень был такой момент там в конце, если бы там забил этот бест, то там я думаю, что могло быть и по-другому. Поэтому как бы ребята играют в такой свой баскетбол, такой открытый спейсинг, все по периметру. Поэтому как бы такой их не стиль, знаете. Мы хорошо разбирали, готовились, то есть тут как всегда, то есть у нас нет никакого там пренебрежения или чего-то -чего к сопернику. Поздравляю руководство, забываем эту игру и завтра опять готовимся к Кремлю. Расписание такое, что у нас нет времени нет времени не расслабляться, не отдыхать. Завтра опять тренировка, видео и готовимся к ремечу. Спасибо. Есть вопросы к наставнику? Да. Тренер, как вы оцениваете сейчас на данный момент готовность Рябчука и Конева после возвращения? И почему так мало сыграл Цикалюк сегодня? А, смотрите, получается по Рыбчуку и Коневу, вы знаете, восстановить функциональное состояние игрока да, и бросковую какую-то форму проще, чем и, э, игрок должен почувствовать ритм игры. То есть это самое важное. И сейчас посмотрите, если э, Саша Рябчук в той игре с Лиманом, первая его игра после травмы, после пропуска достаточно большого э, 7-0 Вова было 9-0 и забил это в конце. Я специально играл на Вову, потому что я знаю. Что просто игрок должен почувствовать. Ему надо дать эту уверенность, найти этот ритм игровой. Когда тренировка это тренировка, но когда это все через игру. И понятно, что для ребят нужно время. То есть нужно время, и если мы посмотрим, то сегодня Саша Рыбчук уже лучше. Да. Понимаете? То есть это ну, не может быть такое, что человек пропустил месяц и не тренировался. Вова провел с нами одну тренировку вчера, где было у нас, скажем, максимальной нагрузки 20 минут. В тейпах, которые мы. это зовут. Потому что у нас не было времени. Мы прилетели из Лимана, у нас был только один день. Одна тренировка, с которой ты пытаешься сделать и рекавери немножко, и немножко тренажер, и делаешь немножко тейпы. Тоже и 20 минут за последние, когда Вова играл. С кривым рогом, да, он тренировался. Это было, я уже и забыл, седьмое, по-моему, число. Понимаете? То есть это очень важно. То есть этот игровой ритм. И я думаю, что это время просто нужно. У они было очень опытных игрока. Это игроки ротации, которые должны э и будут нам помогать. А по Саше Циколюку, знаете, сегодня как бы там это из-под кольца не могли забить, и, знаете, Саша вышел немножко там, растерялся, и надо было, знаете, как тоже такой был там скользкий момент, что не было возможности, скажем так, дать ему больше. Ваш коллега сказал о том, что они делали ставку на защиту в подготовке к сегодняшней игре. Как вы считаете, сыграла их защита достаточно сильно, ну, чтобы поломать нашу игру. Ну, я не знаю, 89 очков, если это достаточно, то, знаете, 89. Если мы 63 пропустили, это более-менее нормально, но, опять же, не в обиду там где-то Харькова, может быть, где-то меньше должны были пропустить, да, то есть где-то 50 очков. Ну. Мы забили 89, при том, что мы промазали, опять же говорю, колоссальное количество э, открытых бросков из-под крыльца, подчеркиваю. Да? Э, и мы имели после первой, то, что Петя сказал, э, мы имели, э, он сказал, что во второй половине мы пошли более агрессивно на подборную падение. Мы за вторую половину подобрали 4 подбора, а за первую половину 14. 14 это очень хорошо за игру, не говоря уже за, за половину. То есть, э, 14 подборов было в первой половине, то есть результат должен был быть уже, скажем там, не плюс, там, сколько мы закончили, 42-37 плюс 5. А уже должно было быть 15-20. Опять же, все броски, которые должны были завершать. Надо работать, надо работать, Если за чем работать, и двигаемся дальше.